Друзья, всех рад приветствовать на своем канале. Хотите заработать себе на новенький iPhone? Сейчас покажу, как это можно делать легко и быстро с помощью платформы Pocket Option. Начнем мы прямо сейчас. На стартовый баланс $25. Давайте откроем первую сделку на $30. Будем открывать сделку на понижение, поэтому нажимаем кнопку «Продать». Торгуем мы сейчас на валютной паре евро к американскому доллару, платформа Pocket Option. Время экспирации у нас 15 секунд, процент выплаты на валютной паре сейчас 92%. Как видите, первая сделка у нас закрывается успешно, получаем за первую сделку плюс $27.60 чистой прибыли. Давайте будем продавать, будем вновь заходить в сделку на понижение, поэтому нажимаю кнопку «Продать». И вот мы снова в сделке на 15 секунд. Я занимаюсь тренингом бинарных опционов уже более 5 лет. Разработал свою уникальную торговую стратегию, которая позволяет мне зарабатывать по несколько тысяч долларов в неделю. Как видите, обе сделки мои закрылись успешно. Вот таким образом за 30 секунд смог заработать $55, что примерно равняется 5000 рублей. Хотите зарабатывать также вместе со мной? Для этого достаточно просто перейти по ссылке в профиле, ведь там я даю в своем телеграм-канале бесплатные сигналы для всех желающих. Чем раньше с вами начнем торговать, тем больше у нас получится заработать, поэтому не теряйте время, переходите прямо сейчас.